Всем привет! Сегодня расскажу, как правильно заваривать морс. Морс можно делать из любой мягкой ягоды. Это может быть смородина, клюква, брусника, малина и так далее. Сегодня у нас клюква. Ягода в нашем случае свежая, но если у вас она замороженная, то обдайте ее водой, чтобы слегка смыть лед. Мы же просто промыли ягоду под проточной водой и перебрали от плохих ягод и мусора. Как будем делать морс? Протертую ягоду будем постепенно заливать горячей водой температурой не более 60 градусов и настаивать. Таким образом сохранятся все витамины. Итак, берем емкость, в нее перекладываем все ягоды, заливаем водой температурой 60 градусов. Воду льем в объеме, чтобы немного закрыть верх ягод. Если у вас мороженая клюква, то подождите пару минут, чтобы ягоды оттаяли. Нам нет необходимости ждать, поэтому мы берем картофеледавку и начинаем мять ягоды. В идеале это делать деревянным пестиком или же деревянной картофеледавкой. К сожалению, на момент съемки видео наша деревянная картофеледавка куда-то делась. Помяли немного, весь жмых с водичкой откидываем на сито. И опять необходимо обмять в сите всю массу. Некоторые выдавливают сок из клюквы через марлю. То, что осталось от ягод, опять скидываем в миску. Доливаем немного водички температурой 60 градусов. Мнем ягоды. Опять их с жидкостью перекладываем в сито. Еще раз все мнем. И так повторяем с одними и теми же ягодами где-то 3-4 раза. Все зависит от того, какой объем ягод у вас. Клюквенный морс – это кладезь полезных веществ. Он заряжает организм энергией, витаминизирует его и помогает бороться с различными заболеваниями. Например, с вирусными и простудными. Клюква нормализует работу сердечно-сосудистой системы, желудочно-кишечного тракта, почек. Клюква не дает размножаться бактериям в кишечнике, поэтому клюквенный морс полезно пить при отравлении и диарее. Клюква оказывает бактерицидное, антисептическое и противовоспалительное действие. Она способствует снижению температуры тела. Мочегонный эффект такого напитка будет полезен людям с высоким уровнем артериального давления. Тем не менее, какова бы ни была полезна клюква, перед ее применением обязательно проконсультируйтесь с врачом. Например, нельзя ее принимать больным с сильными болезнями печени, подагрой, гипотонией, людям, страдающим от язв желудочно-кишечного тракта и его патологиях и прочее. В итоге, после того, как отжали последнюю порцию ягод, вода должна стать почти прозрачной, не иметь насыщенного красного цвета, как в начале. Когда вода стала прозрачной, откидываем жмых с водой на сито, последний раз все перетираем и жмых уже можем съесть, заварить с ним отдельный чаек или выкинуть. Та жидкость, которая получилась от клюквы после всех этих процедур, и называется морс. Он очень вкусный, хоть и кисленький и сильно концентрированный. Так как морс концентрированный, добавляем водички и немножко меда или сахара по желанию. Рекомендации по приему клюквы и клюквенного морса для детей разного возраста, от 0 до года. Как правило, детям в возрасте от 0 до 6 месяцев ягоды, которые имеют яркую окраску, не дают. Перед тем, как дать клюкву малышу, необходимо подвергнуть ее термической обработке. В рацион ягоду вводят постепенно, не чаще 2 раз в неделю, от года до 3 лет. Деткам от года до 3 лет ягоды клюквы в сыром виде не рекомендуется давать. Лучше из них готовить компот или клюквенный морс. В сутки можно предлагать не более 30 грамм ягод. При простуде для выздоровления нужно увеличить суточный объем клюквы в 3 раза. От 3 лет. Если ребенок здоровый, то он может употреблять клюкву с 3 лет в любом виде. Это могут быть свежие ягоды, компоты, морсы, смузи и так далее.
В идеале это ягоды в свежем виде, так как в них сохраняется вся польза. Хорошим вариантом будет клюквенный морс, приготовленный с максимальным сохранением всех витаминов в напитке. Если малыш здоров, то уже конкретных ограничений по потреблению этой ягоды нет. Но все хорошо в меру, помните это. Так как клюква кислая, то и морс получается на выходе кислый, насыщенный. Его рекомендуется разбавлять по вкусу с водой, добавляя при желании мед или сахар. Мед, конечно, будет полезнее, да и морс получится достаточно сладким. Легко могут пить с удовольствием даже дети. Детям разбавленный морс пить очень полезно, так как он укрепляет иммунную систему. Чтобы морс принес организму максимальную пользу, рекомендуется выдерживать пропорции сока и воды. Ягодный концентрат должен составлять не менее 40%. Например, можно брать готового концентрированного морса и воды 1 к 1. Полстакана морса и к нему добавить полстакана чистой воды или чуть больше. На этом все. Будьте здоровы!